переговоров с Мордором не бывает. Их в прошлом уже пытались вести тверичи, а за тверичами новгородцы, а затем украинские казаки, и еще крымские ханы и даже польские короли. Как и чем закончил жизнь Станислав Август Понятовский, последний польский король и великий князь Литовский, Русский, Жемайский, Волынский, Смоленский, Подольский и прочее, и прочее. Он кончил жизнь под замком в городе Санкт-Ленинград, куда его доставили под сильным конвоем. Сигизмунд тоже пытался договориться с Екатериной, где-то посередке. А она в ответ создала такую себе польскую партию регионов, прямо в польском сейме, которым руководил такой себе польский медведчук. Генерал-фельдмаршал Николай И Эта партия сразу же закричала «Путин!», то есть «Екатерина-матушка!» в виде войска.